приехали в Тернопіль, загружаемся в бусик. Все влезло. Погрузка, перерывка, снаряжение. Тернопіль. Приїхали, вечір, робимо лагерь, варимо їсти і так да й тепер. Заготовка дров. Далі внутрішній спальник і спальний Перва стоянка, утро, 1 травня, Пасха. Поснідали. сейчас будем збиратися. Переправа. на стоит мисток. Класс. Давай, Стас, иди, что ты стоишь? Я не трус, но я боюсь. Прощаю! ...целый кушаешь. Я потом зайду, Не бесполезно, я ем всё время. Поймать тот момент, когда они кушают. в следующий раз, ой, извини, ты опять кушаешь. ...до 48-го. Основная операция была до 48 сегодня вот это в 43-м начали, ну Выразительный жест получается пару Так, валка сушины. Пришли, будку заняли, пока мы соплю жевали. Теперь будем на лоне природы. Полянка, болото, воды завалится. Сейчас дрова Ваня спилит с маслом, все будет хорошо. Стоянка на хребте. Внизу будка стоит, но там занято. Идет дождь, солнце светит, в общем, сплошная та самая лепота. Вот такое. Да, Лена, если пойдет снег, это будешь виновата. О, вечер, вечеря, встал с дежура, гороховый суп опять. Таких самостей сюда же нету. Прохладненько, ветер дмы. Ну и что. А какая не может сидеть? Ага. А, я служишь. Так другой не было. Сейчас я сбегаю. Нет, там где жил был пальчик. Ну, ума у него не было, адиотип. Полечил он себя адиотипсидом. И что? А вот <реклама> что? Поехали! Давайте да. выпьем за дежурных, да, которые... Уже было. Не сбивай. Нет, не такого сбивай. еще не И, было. Не, не мешай. Которые из говна делают конфету. Дамы, да, мало. Просто Ты как единоличник. За Женю, который любит конфеты. Как вывернули все. Можно? Поехали. Когда два человека... Принимают решение создать семью. Uh -huh. Это поступок. Потому что характер разные, люди разные. Когда 15 человек uh -huh. собираются в одну толпу и идут в Карпаты, это подвиг. Oh, Потому что все мы с вами разные. И вытерпеть друг друга не просто, но мы это можем. Слава Богу, терпеть ничего стоит преодолевать сложные подъемы а главное преодолевать свою городскую лестницу так хорошо что они написали и не лежит на бассейне. зеленый коридор отбрасывает тень при низком утреннем солнце Боже, да, подъем на вершины проходит в комфортных условиях до вершины от стоянки может добраться примерно за час после высокой тропа проходит преимущественно по камням но даже камни расчищены и уложены так что идти очень приятно

Красиво так они в посланниках смотрят. Да. Народ повзе посланнику. Правец склона. Снимает. Да, переход по Курумнику. Поехали! Траверс снежного склона. Альпинисток да, на перевес от стороны, стороны склона Да, вот так вот, правильно. Пойдем. Идем на гирку Высоко Прошли траверс схила снежный ничего. Хорошая тренировка была, жарко, правда. Пойдем. Ну, все хорошо. Пойдем. Вот такие выйди россиянцы. Ярик. А ну попробуй. Ліс викосили куди. На схилах не змогли достати. Оце звідти ми прийшли по хребту. Там стежка звідси видно, Сланік і там нарізано туди-сюди. Коню можна проїхати без питань. Хороша стежка, хороший підйом, Шикарно. Склона по Курумнику. Надо туда направо, на ту горку. А туда. Там у нас будет обед. мы пришли траверсом по курумнику. сбоку кинули рюкзаки и вышли по разняком. Цикаво. И выйдет Два тинейджера, тинейджера рубят стасуаль, штук, наверное что-то непонятное. Лишака, лишака. Лишака накрутил. Да один раз перекидываешь и все. Перекидывай туда так. да, вот Кстати, покажи Тихо, что... нет. Нет, ну, нет. Далеко, они реально не видели. Они не видели. Ладно. Они не видели. <звучит> да, узел не получился. А, а для тех, кто... <звучит> да, вот да, Бур да да, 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 да. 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 Да. А если его грею, а это молодец. Да. А если вырышь, молодец, едим. Илюша, вот это Нет. основная, она натянута, ну, грубо говоря. Нет, ты вокруг ты нее все делаешь. Ты бантик не делаешь. Так, ну, сейчас, вот так, вот, вот, вот сюда бантик, бантик. Так, тихо. Каждый пробует М -м. один ты раз. Ты оттуда вынимаешь. Туда? Вот правильно, правильно, да, правильно. Так что вы меня тут сбиваете? Ну, так а шнурки завязывают. Да. да. Это ага. Будет. Ну, только же подтянуть его, подтянуть, чтобы она затянула. Все. Ну конечно. Леха загадку, зверк. Две веревки связаны, надо распутаться. Подожди, подожди. Да, тяжкий труд. Мы с тобой два круга. Наши руки это два круга. Вот надо две ноги одновременно вставить и будет хорошо. Давай вместе. А ты не переступай! Подожди, вернись одной ногой сюда. И что? Да. Давай, надо, пожалуйста. Я понял. Леха загадал загадку. Две веревки на кисти рук завязаны, перехлёстнуты, И надо каким-то образом разъединиться, не развязывая веревок. Пока прошло 15 минут, ноль на массу. Ничего не поменялось.

Все, не получилось. Морковку чистить! И паракианы. А вот он черный? Я потохну. хорошая. Все так, капитально расслабились, спевали песни, было очень весело. Курумнику ходить класс. Это починок на курумнике. Это здесь, видимо, часть дороги, а дальше... Есть там дорога. Я понял, там что за ну нет, там нет. А если сваливать, то только тут. Пуск на Хайвей. заповедное урочище Совуля. Да, а этот ножик можешь ты дать, пожалуйста? А у я, давай, Кто? Давай, Кто? на обед? 3 травня. Пришли на стоянку. Горбата, ну ничего. А почему без нас? С нами? Мое дежурство сейчас вечером. В общем, супер-пупер полянка. Привет. Все, воду принес, да? Самое главное была Эй. такая, давила горошина принцессе. Поэтому решили убрать, подравнять, планировать. А теперь она ляжет, скажет, не подходи. Пришлось откопать артефакт. Слушай, они а могли вы на нашей горошине поразить? Нет, вот. у нас тут... Теперь вот, такую яму надо закапывать, елки-палки. Да, а чего Делаем? закопаем. Давайте так. Раньше семи мы не начинаем готовить. Да, да, да. Что, трава была сухая? Сидим возле костра. <реклама> и. И ждем. Антракт. Антракт. ну да. Не видно ничего. Антракт не удался. Валик антракт за костюм. Да, Валик отморозил. У меня ноги Жалко пацана, но ноги мыть надо. Все, меня напрягает, меня еще не снимают. Тоня, я первый раз, меня снимают первый раз. не первый. Один Так, Мороза, это твоя песня. Да, понял. С утра меня мутит, я не знаю, в чем причина. Наверное, этой жизни не надо мне рвотной. Я знаю, гражданин, я понимаю, мужчина. Но я хочу быть, как животное. Вода, трава, телка. Я не наркоман. Ну, шмаляю и нюхаю. Че в натуре гоните? Сплеханная Андрюха я. Вечера вчера с пацанами ездили вонюки. Я Костян Серега, приезжаем такие. Вода, трава, Почему такой, чё, Почему такой синий? Подруга у меня, так она такая сильная. Если что не так, то чума, знаешь, у неё какой кулак. Все, лежишь, кочумаешь. Вода. Челка. Челка. Потом менты приехали, точнее, наряд. Вначале в отделение, а потом в военкомат. Типа приздивикня. Дело так маю. Ну вот теперь сижу у вас тут, кочумаю. Вода. Трава. Телка А че, чё, че, чё, черный ворон, надо мною не крушит. Дайте президенту автомат, нехай сам служит. Грузия, Осетия. Какая спецрота? Че, я и терминатор, че ли? Я мирное животное. Вода. Трава. Со Состоянка выходим на перевальчик. И начинаем двигаться дальше по маршруту. <реклево> Перекур, Подъем крутые в лоб. Вот вот а Петли а? На Галявинку вышли. А Сонечко, тепло. Звідти мы пришли? Там гора большая а и малая, скулья. Внизу на перевалі мы ночували. Вот. Свободное лазание по шаламані. А. Які медведи. Тут кроме бешеных туристов никто не ходит. Ой, давайте двигать А телеп... же медведи? А, м... я? Да. Я муха в Гомункулы! Вперед! Вот будет чем похвастаться, что я. Ползем, ползем, ползем. Прости, можно? Пацаны, я вам могу дать по барбаристке. Давай, давайте. А что такое? По голове или по конфетке? Да, Какое-то место. Не, барбариски, это, барбариски. Надя, ты, ты что, совсем их не вкусные? Не, я их, но они, ну извините, пожалуйста, они невкусные. Так их можно заколотить с водичкой и будет лимонад. Пей, дорогой. А если еще знаю. спирта добавить, так это вот, будет барбариста. На... Твоя, выбирай, пожалуйста. Обед. А где на обратной стороне? Там такой... суп только, что мою, а я твою. А, сюда, хорошо. Народ Спасибо. кушает. Какой наваристый супчик, а? Так, и что? Вот такой супчик, елкин тузик, супер-пупер, выглядит аппетитно, сейчас попробуем, если хорошо, то будем есть. На, ви на видео сейчас так, набираем воду, видео, да? маленький распадочек, струмочек козы струя, что... Та ты что елки-палки, наливается вода, уже набрал? набрал, давай другу набирай, класс. хороший родничок такой, даже не родничок, а <laughs> ручеечек. Бежит вода, течёт вода. И смачная вода. Чай то да смачный, и суп смачный, и все смачно. Набрал воды, сейчас едем до дома. А, вы снимаете? Ну да. Я думал, фото. На фото, сейчас сделаем на фото. Водой промахает? Тихо. Да, снимаю! Ну так... Так ты снимай, главное снимай! давно! Вот это аномалия вообще! да. Я услышал! Наглый парень! Лена, иди в толпу! Леночка! А я и так в толпе! Сейчас Елена будет фоткаться со всеми! Да! Вынос! Видео! Выключ... Нажимаю, оно выключится видео.

Вот такие вот перепоны навали на деревья конкретно. грязючки, ну ничего страшно. Подъем по трелевке. Вашку, но надо. Сапотошам бадзо, пана интервью можно. Я к вам подъемчик. Подъемчик отличный. Мечта всей жизни, хребет там в пеширка. Вот на него и лезем. Фух. Я кинчи, участники. Порядок. Больше так, да, сделаем. Больше. Сегодня же спустимся да, и поднимемся. Вот так Все выше, вот. Выше и выше и выше. О, правильно. Маска О, да. Тоня, Шелешах. Играть. Я Олег, а что ты говорил, мы уже выходим? Нет, я сказал женщинам и детям, выходить. Быстренько поставили тентик, обед, гроза заходит, может быть дождь, с грозой, молнии и все такое. Перевал Легионов. Прийшли на нічліг, будемо шукати стоянку, воду і все таке. Стоянка на перевалі легіоні. Класна стояночка. Сонечко сьогодні, все добре. Видно перевал легіонов. По таким дебрям, по завалам йде наша стежка. Ну нічого, переліземо і підемо, як положено. Тут проблем немає. Туди нам треба йти зараз. Ну нічого. залишився один переход. Залишки окопів Першої світової. Кордон Польщі, Словаччини. Всього, зот з Першої світової війни. Сектор обстрілу галявина, де ми будемо зараз стоять. Перевал пантер. Ми тут будемо жити. Полонина така. Так, турецький примус зробили. І зараз будемо чайок. Дуже швидко і ефективно. мінімум дров. Раз-два, раз-два і все. Зараз буде кипель. Як дома на газу? Хорошую стояночку на поливачке нашли. Дрова, вода, все как хочется. Вот тут себе валик стал. Чуть ветром не сдуло, только что палатку. Утром встали, йде град, дощ, общем, повний катаклізм, щоб не розслаблялися, а то звикли, що сонце сіте, а тут на тобі. Морду і в град. Воно, така куча ціла насипалася. Ось такого. Дощ іде, а ми п'ємо кофі, Ну, не дощ, а град. йолки палки Оно. Лісу поче не видно, ну такий град іде, лкин тузі. Утро, іде град. Некоторі товариші кофе п'ють, Некоторі суп. Конкретний град. Так і шепче. Клас. 7 число дійшли до село згари внизу, там. ми зверху дивимося на них. Далі вже десь будемо шукати зупинку і на ніч ліг. У горі. Біля хребта сад фруктовий. красивенько тики цвета уникальный случай женщины пиляют дрова последняя стоянка лиси дальше село Быстрый, завтра мы жить выезжаем. Конечно. Я жду клозничка Сейчас сквознячок подует